Космос безмолвен, не так ли? Что ж, не совсем, если знать, как слушать. Ученые преобразовали радиоволны из космоса в звуки, которые мы можем реально услышать. Для начала — Сатурн. Его кольца издают жуткие звуки трескучие, словно космическая виниловая пластинка, крутящаяся в темноте. Далее — Юпитер. Этот газовый гигант излучает радиовсплески, они звучат как научно-фантастические лазеры и смешиваются с далекими грозами. И, наконец, самое невероятное — запись столкновения двух черных дыр миллиарды лет назад. Результат? Глубокий щебет, тревожный щебет, эхом по пространству времени. Это не просто классные звуки, это голоса Вселенной, рассказывающие нам истории из мест, куда мы никогда не доберемся. Так что в следующий раз, глядя на небо, помните, космос не безмолвен. Просто нужны правильные уши, чтобы услышать. Подписывайтесь, чтобы узнать больше о космических тайнах.